Ладно, подписчики, раз уж на то пошло, значит, я надеюсь, вы все видели. Я лично видел, ну, примерно 500 миллиардов раз, потому что мне очень понравился клип. Вам надо его рассматривать на все пасхалки, на все отсылки. Это магнум опус, понимаете? Вот этот вот вышедший клип, это то, ради чего я живу реально, да? Ну, обратите просто на рекламный баннер у меня тут, я вам хотел показать. Вот, так вот, дорогие подписчики, значит, оверхайп собрался. Я очень рад, что все мега согласились и все мега с позитивом, типа, отнеслись. Теперь я могу, блядь, вообще все нахуй рассказывать, возможно, даже вам показывать пасхалки, отсылки. Ну, реально, да, чтобы хайпово было. Значит, для начала, мне однажды пишет Атура, говорит, мы хотим сделать мега сайфер, ну, типа, как головорезы, да, вот такое же, но чтобы нас было миллиард людей, вот этих всех забанить нахуй в чате, которые вот эту рыготку кидают. Значит, я говорю, да, ебать, давай, поехали, блядь, делаем трек. Сейчас еще Костика Смерча подсосем, все нормально. Вот, и подсосали еще Андрея Лобстера. И в момент X, когда там оставалось 2 дня, блять, остро либо понос реально случился, я уже не помню, либо у него там давление поднялось, и он, короче, блять, говорит, ну я не буду записывать, блять. И потом в конце, нахуй, мне говорят, слушай, свяжись там с Андреем Остером, спроси, можно ли его в клипе добавить в концовку, ну типа охуенно. Ну, кто концовку не видел, я сейчас еще покажу, это разъеб, вот реально, вот там вот Остеру, вот самое место, это просто охуенно, как концовка, как такой бонус, да, вот. И я говорю, Андрюша, привет, а ты можешь, пожалуйста, ну, вот, можно тебя добавить, как бы, в клип? Ну, я при этом чуть-чуть держу в голове то, что вот буквально день назад он сидел на стриме и обсирал этот трек, вот, и, ну, я надеюсь, то, что, блядь, все получится, ну, просто потому, что это охуенно. И Андрюша говорит, ебать, это просто охуенно! И все, чики-бомбони, плюс еще Костик Смерч согласился. Вы не представляете, как он согласился, вот эту вот голосовуху, типа, ну, вот эту начальную, слушайте. Даже, например, вот то, что ты просто упоминаешь Ашку в треке, это уже, допустим, для меня отвратительно. Короче, я говорю, блядь, сейчас мы соберем нахуй дохуя людей, это будет бомбезный, самый топовый трек. Вот тебе контакты Костика Смерча, нахуй, вот тебе контакты Остера. И вот буквально, блядь, минуты 3 проходят, и говорит, Кости не будет нахуй на треке. Чё типа за прикол? Вот, и дальше, смотрите, какой я охуенный. Вот там вот я сейчас буду рассказывать, вот тут примерно сидели какие-то бабульки. Я вообще не знал то, что есть такие места прикольные в Ростове, да, такие дворы, колодцы. Там сидели бабульки, они спрашивали, где это выйдет, они обязательно хотели очень посмотреть, вот, и тут, ну, надо разбирать на пасхалки и открытки, реально, ну, чисто жесткие, да, посмотрите, какой я охуенный тут, да, ну, это разъеб чисто. Кирилл, что с твоим голосом? Курил. Посмотри, это моя идея, что, типа, вот эта штука, это мой пенсил, вот, это я придумал, я увидел, говорю, это я хочу, чтобы был мой пенсил, вот, я вот так вот стоял, это вот мой пенсил, типа, это у меня, да, а сюда, да. Я реально поздоровался, курил. Ебать, короче, смотрите, помните, рассказывал вам про официанта? Значит, вход в ресторан с этим официантом вот здесь вот. Вот, и блядь, и мы здесь клип снимаем. Я залетаю в этот ресторан в костюме рэпера долбоеба. Вот, я влетаю и говорю, где здесь официант Александр? Нет, Иван. Где здесь официант Иван? Мне говорят, ну, типа, он сегодня не работает. Говорю, мы клип снимаем, зовите Ивана. Вот, но, к сожалению, Иван не пришел. Чисто вот, ну, жалко. В жестком режиме, как живой, не пойму. Бля, какой я охуенный. Вы только посмотрите, блядь, это разъем. Во, вот это, блядь, сюда, нахуй. Бля, это разъем, это хайп. Ладно, подписчики, там еще есть микропасхалки. Я просил на этом больше сакцентировать внимание, для того, чтобы комментарии писали. Но, блядь, это вот этот кадр, это единственный, в котором почти видно Тоху. Вот, то есть мы позвали Тоху, бедный Тоха потел, танцевал. И вот это, ну, я реально пересматривал 10 тысяч раз. Вот это все. Вот, все, дальше все, Тохи больше
Не будет. А, Дрейк сказал, я не хочу, я сегодня не очень красивый. И он там вот сидел. Вот, и... А, нет, потом его подозвали, но его не видно. Ну, жалко. Ну, я говорил, типа, блядь, навставляйте стримеров, чтобы в стрим инсайде написали, что, типа, а еще стримеры там были, чтобы вот такая тема. Сюда. Бородорчик там танцует. Вот это вообще пиздец. Это вырезать. Это что с ебалом? Я вообще в ахуе. Посмотри, все такие жесткие, что-то валят рэпчины. Это что нахуй? Вот это что, блядь? Это, ну, это, вот это просто пиздец какой-то, нахуй, если честно. Это, блядь, убрать, вырезать, нахуй. Вот, Кам 04, вот это вот, да. Значит, это тоже был прикольный двор. И там было... надпись, реально табличка, типа, сука, не шумите здесь, твари, блядь. Вот, потому что, видимо, туда часто приходят что-то снимать, ну, такой, типа, прикольный двор, такой вот, как это, в форме буквы П. Вот, ну, и, ну, мы там вот так делали. Кури не кашляй, кури не кашляй. Ну, как бы музыка играла, мы вот так делаем. Кури не кашляй. Вот такая темка, ну, такая чисто, да? Хуя, да. Вот это, блядь, вы вообще видели, нахуй, этот жесткий монтаж? Вот это вот видели, блядь? Вот это, ну, вообще, ну, как бы, такой профессиональный контент, блядь. Вы вообще такое замечали, нахуй, вот это? Жую из тумана, да нет, не пьяный. Десятый Еба. под кольца, на кольце дрепятый. Бля. Тяги не сойти с ума. Сука, это разъеб. Короче, мама сказала, типа, нахуя я ему прическу делала. Ну, вот ему мама либо за день, либо в тот же день сделала прическу. Мама говорит, нахуя? А, нет! В тот момент у него не было как раз прически. Вот, кстати, заметили, это Тоха. Это Тоха, вот его рука. Бля, охуенно, блядь, намонтировали. Просто я позвал стримеров. Они раз в тысячелетие приезжают в нашу деревню, блядь. Вот, смотрите, это Тоха, вот, между ногами, вот Тоха. Вот, это рука Тохи, смотри, это стримеры, типа, стримеры. Вот, мы стримеров позвали. Я уже поняла. И я говорю, перемонтируйте клип, сделайте, чтобы Тоху было больше видно. Мне перемонтируют, знаете, что кидают? Просто его фотку с концерта. Уже концерт Мазелова, он вот так вот там что-то стоит на концерте Мазелова. И просто вот вставили его фотку. И говорю, это что? Это типа он с нами тусит? Или просто он сходил на концерт Мазелова, блядь? Вот, ну это типа, что за хуйня? Вот, ну вот, не удалось переделать, к сожалению, да? Вот, нормальная тема. Блять, вот этот вот, блять, вот этот кадр. Вот это вот тоже, да, вот это нахуй, ну. Обратите внимание, да. Вот так вот, если что, ну, это я вот такое вижу, но только от школьников. Вот, от школьников я такое вижу постоянно. Вот, без съемок клипа. Мечтаешь о кореянке, я хочу себе кальян. Выпускаешь медузу. Во, Тоха был! Видели? Сейчас, блядь, сейчас. Что это? Что, блядь? Тихо, я вам сейчас покажу. Во. Бля, посмотрите, как я охуенно отыгрываю тоже, да, это разъем. Сейчас. Во, был. Вот он. Вот, смотри. Стримеры были, этот, как его, ну, с нами снимались. Это, кстати, от Бишопа по наследству перешла цепь Тохи. Вот, это цепь Бишопа, если что. Я хочу вот, себе кальян. Стримеры. Во, Бородор, о, Дрейк! Это нос Дрейка! Я вам гарантирую, реально, подписчики, это Дрейк. Дрейк в клипе снимался, вот он. Он вот здесь, вот, тут Дрейк есть, короче. Вот, это, видите, это его кофта, это Дрейк, вот его очки, прическа, вот, Дрейк тоже снимался. Вот, все нормально, как бы. Ну, вот там Бородор чуть перекрыл, но нормальная тема. Нормально? Во, пенсил. Бля, сюда, на. Ебать, сюда. Опа, нихуя. Ебать. Да, вот это тоже зашкварчик чуть-чуть. Такую пузяку не самую красивую вывалил, да? Не, ну в принципе нормально, но какой-то тоже такой, ну, мне кажется, не для клипа момент. Ну, такой себе, что-то, блядь. Да, ну, не, да нормально. Тихо, что-то? Тихо, чё? Оп! Видали? Тоха был в клипе, был. Вот по кадрам видно, вот. Гля, вот, оп. Во, видали, ему даже нравится. Он качает головой, видите?
Е-е-е-е-е. Бля, разъем. Кури, не кашляй, кури, не Во-во-во-во-во-во-во-во! И далее. взрывал башню, чтобы тебе взрывало башню. Ебать. И теперь самый охуенный момент. Это просто гениально, блядь. Андрею Лобстеру респект, что согласился, блядь. Потому что, ну, очевидно, уже все послушали трек, да. Вот, ну, типа, мега все послушали. Уже как бы неделя прошла. И тут как бы бонус. Такой, типа, хоп и бонус, блядь. Мне еще понравилось, ну, в чем гениальность? В том, что под читку Остера вот эти титры очень круто подходят. Ну, короче, зацените. Эй, бы я на строке, сменил кент на тройку, чел, ты хочешь ашку, Я твою мамашку. Какого хрена у нас в классе пахнет фруктами, встал, вышел. Да, кстати, этот, вот, перекрывали трассу, да, вот это перекрывали вот дорогу ради нас. Ну, это не обращайте внимания на то, что там люди на зеленый переходят, вот. Фруктами, встал, вышел, завтра с папой в школу, сука, talk to me. Бля, разъеб. Это хайп, это нереальный хайп. Извините, случайно Вика включилась просто. Вот, дальше, ладно, подписчики, раз уж мы разбираем все пасхалки и отсылки. К сожалению, никто не заметил. Игорь Иникс плакал, но вот поскольку прошла неделя, я вам готов разобрать пасхалки и отсылки вот в этой части. Вот здесь вот, да, которая присутствует. Значит, мы создаем киновселенную. Вот, если вы, ну, тут можно было не заметить, типа, да. Вот, я вам сейчас подготовлю информацию. Секундочку, да. Это вот сюда вот вроде как нажать надо. Сейчас. Вот, ну, значит, это где кнопка-то, блядь? А, да, вот, собственно, я прошу обратить внимание, да, вот. Паю шишки или папиросы, если на кассе... Обратите внимание, да, что не просто так был выбран фон. Вот, это не просто так было выбрано. Дело в том, что если бы, ну, в этом клипе камеру можно было бы повернуть наверх, да, то... Там спускается Человек-паук. Это то же самое. Это то же самое, ну, здание. Просто Игорь Иникс взял и... Ну, это киновселенная, понимаете? Треки, вот эти вот, они существуют в одной вселенной, блядь. А нахуй? Видали, блядь? Вот, это... Если бы камера наверх повернулась, это был бы Человек-паук. Тут еще была где-то сейчас жесткая отсылка. Смотрите. Ну вот примерно вот здесь тоже такая отсылка есть. Короче, отсылка на то, что Игорю Иниксу было похуй, и он не вставлял иногда на задний план людей. Вот иногда вставлял, а иногда, ну типа, они просто пропадали. Это отсылка на то, что Игорю Иниксу похуй было, и он очень спешил вот, ну, вот это вот делать. Там в особенности еще на моих появлениях, там тоже что-то, когда пропадают нахуй люди. Вот, ну вот такая вот нормальная. Это реально шок, это пасхалки и отсылки на Marvel. Это Marvel, все, да. Вот, и нормально. Сейчас. Все, реально хайпим. Все, я рыгаю. У меня еще какая-то была пасхалка и отсылка, но я ее забыл, блядь. Вот, ну нормально, все, слушайте жестко треки, оценивайте, лайкайте, комментируйте, хайпуйте, и нормально будет. Вот.